Здравствуйте, мои дорогие любимые подписчики и гости канала Таро Эспирационе. Онлайн-гадание, Таро-расклад. Что у него в голове? О чем и о ком думает? Мысли, планы. Сама по себе постановка названия нашего сегодняшнего гадания подразумевает какие-то либо сомнения, либо ситуация в чем-то не прояснена. А может быть, был грустный опыт. И заставляет все же человека, видимо, просчитывать какую-то свою личную ситуацию. И здесь у каждого по-своему, у каждого свои нюансы. Может быть, отношения, которые были на паузе какое-то время, а потом возобновлены. И совершенно справедливо думать, чего, замолчал человек, а потом вдруг воскрес заново. Или у кого-то это было сопряжено, что человек себя некрасиво повел. Может быть, тут любая, конечно, ситуация. Тут может быть запутанность в отношениях, когда друг друга не поняли. И вы пытаетесь разобраться в самом себе, в самой себе. И мы ищем подсказки у карт. Жизнь не бывает наша полностью предсказуема. И карты Таро – это как самопознание. Я приготовила аж 3 колоды. Но я хотела бы начать именно с оракула ангелов. Задумайте вот какой-то вопрос, или, неправильно сказала, задумайте, наверное, то, что вас сейчас беспокоит. Если необходимо, поставьте на паузу, чтобы максимально конкретизировать вопрос. Потому что если он имеет вот эти частицы «бы», «а что бы было» или «а что бы будет», вот где-то в этой конфигурации, это не вопрос для карт. Здесь мы сами должны определиться, чего мы хотим. И я достану одну карту, пока я ее мешаю. Продумайте, как карты оракула видят продолжение вашего вопроса или каков ответ будет. Мы с этого начнем, а потом мы продолжим. И на 2 колодах увидим, так на самом деле, что же задумал человек, что у него в голове. Попытаемся прояснить, какова же личность человека, вами загаданного, и какие у него есть планы. Может быть, и альтернативные варианты. Итак, как видят карты оракула вашу ситуацию в личной жизни и вашего человека, ваши отношения. Однозначно ищи компромисс. Ну, значит, знаете как, у нас бывает обида иногда, или когда друг друга, правда, не поняли. И один уперся, и второй уперся. И каждый считает, что вот как он в каком-то фарватере видит отношения, и это будет наиболее перспективно. А самое главное, что, по сути дела, даже в семьях, когда мы живем десятилетия друг с другом, мы не должны человека перестраивать на свой лад. Во-первых, это бесполезно, потому что действительно человек упирается, и есть какое-то внутреннее противодействие внутри каждого из нас. Мы не хотим, как говорят, прогибаться, да? Тут все зависит от того, как мы договоримся, и от этого зависит наше счастье. Хорошо, давайте я наперед загадаю, может быть, это и неправильно по всем раскладам, но все-таки, вот кто меня сейчас смотрит, ваша пара, в ближайшее время, как видит карта оракула, развитие ваших отношений, к чему быть готовому? Развитие само по себе. Последующие месяцы, то есть все продолжается. Нам говорят карты о паре, положу лучше сюда, о паре или о отношениях. Считайте, это, может быть, люди, как мы говорим, по судьбе. Может быть, это семья. Или пусть у вас еще пока не оформлены отношения, но, тем не менее, вы проживаете вместе, или ведете вместе хозяйство, или, может быть, вас объединяют какие-то общие интересы. Но, по крайней мере, обе карты нам говорят, продолжай, по сути дела, в следующие месяцы, может быть, что-то прояснится. Или ты как-то, у тебя поменяются планы. Есть определенное взаимодействие. Но от вас, мои дорогие, требуется компромисс. Вот давайте немножко раскроем теперь на остальных картах. И я все-таки думаю, первый наш вопрос, что у него в голове, да? А давайте мы узнаем, что есть ваши отношения, чтобы немножко прояснить. А вы как сигнификацию вот эти карты восприняли и могли сориентироваться, вообще вам это подходит или нет. Итак, ваши отношения, как карты видят. Что сейчас между вами? А тут правда, вот смотрите, тут недоверие.
по этой карте мы могли поссориться, мы могли обидеться. И знаете как, есть определенно, что сторона одна была не права. Посмотрите, девочка, свернувшись калачиком, лежит, отвернулась, кстати, от мальчика. Она одна, в одиночестве, но она выбрала одиночество. Это не ее заставили, а это какое-то глубокое потрясение, травма, правда, у кого-то предательство. Ну, может быть, и измена. Но жизнь наша, она, увы, разная. Поэтому от того, как мы умеем решать те или иные вопросы, как мы склонны к компромиссу или готовы к компромиссу, часто зависит наше счастье. Поэтому безапелляционным, резким определенно быть не стоит для тех, кто смотрит этот расклад. У нас с этого все начинается. Так вот, девочка отвернулась от мальчика, она в одиночестве, вот так ей очень холодно, грустно и одиноко. И это, тем не менее, состояние она выбирает сама. А за этот период с мальчиком тоже произошли изменения. И обратите внимание, какова бы ни была сложная ситуация в отношениях, не во всех, хоть и называется это тоже колода патронажа опеки ангелов. Но не в каждой карте присутствует изображение ангела. Так вот, в этой карте оно есть. Тут как отношения, которые, ну, скажем, благословлены. Или когда высшие силы хотят видеть как раз продолжение. И нам банальную ситуацию, понятно, на карте показывают. Мальчик неправильно поделил яблоки. Он от жадности или от интереса, или... Ну, были какие-то там у него непонятные мысли, он забрал себе яблок больше. И вот этот шаг девочка восприняла резко. Она не стала его воспитывать, она не стала ему доказывать. Она его не пристыдила даже, могла бы пристыдить, но тем не менее нет. Она предпочла остаться в одиночестве. Раз ты так поступил, не нужны мне ни твои яблоки, ни ты сам. Вот как-то так. И у него было время подумать. Он теперь готов это все отдать. Но чтобы девочка была с ним, чтобы дружба какая-то продолжилась. Вот такие отношения. Правда, тут один был неправ, но, скорее всего, он уже признал эту свою ошибку или понял, что ну куда-то не туда его завели. Его желание, может быть. Ну, кто знает, у кого-то гормоны, инстинкты или какие-то еще позиции. Есть сожаление человека, скорее всего. Может быть, и ваше где-то сожаление, ведь могла быть ситуация, когда это внутри семьи, внутри вашей пары, и все было нормально, а вот этот либо уход человека, либо какой-то обман, он вас больно ранил, потому что неожиданно это еще было. Что же между вами? Давайте мы еще спросим, каковы ваши отношения. А карты нам говорят, да нет, тут как раз... крепкое, что-то надежное, ваши, правда, по судьбе отношения, праздник после победы, когда вы можете друг друга понять, когда вы можете все же проговорить очень важные вопросы, обсудить темы на чистоту, не закрываться в самом себе, все-таки карты нам приглашают, а как раз побеседовать. Знаете, мы иногда сами себе надумаем, и пусть была для этого весомая причина. Но вообще, в принципе, не полезно анализировать глубоко, что думал человек. Потому что это ж он думал, это не мы думали. И мы можем застрять вот в каком-то негативе, а все-таки нас карта приглашает к празднику. И поэтому в вашей паре, если какие-то вопросы остались еще, мои дорогие, невыясненными, ну, вы вполне можете это сделать. И вообще сейчас, как бы на данный момент, у вас все хорошо. Карты видят именно так. Может быть, у вас... кто сейчас смотрит видео, по семерке воздуха и есть послевкусие той ситуации, которая была. Или вы не можете это забыть. Ну, отпускайте тогда, я бы сказала так. Давайте я достану еще одну карту. Что же сейчас между вами? Девятка жезлов. Вы можете опять отгораживаться. Или из-за ваших мыслей у вас появляются периодические сомнения. А вдруг меня еще раз обманут? Или вдруг человек один раз поступил и еще раз так поступит? И девятка жезлов – это всегда мы в обороне. Вот какую-то оборону вы занимаете, и меня ничто не должно застать врасплох. По сути дела, это когда мы никому не верим. А что же еще между вами? Вот это старший аркан влюбленная. И для кого-то нам конкретно говорят, все-таки старший аркан, присутствует ангел,
на карте, и нам говорят о чем? Что, может быть, ваш действительно союз благословлен. Тут определенно есть смысл что-то продолжать. Но от вашего выбора будет зависеть, будет ли он продолжен или нет. Вот конкретно так, мои дорогие. Может быть, поэтому вы и смотрите видео. И все-таки нам говорят о празднике. Ну, мы сейчас посмотрим ту заявку, которую мы, или то название видео, почему мы с вами собрались сегодня, что в его в голове. Но с учетом, посмотрите, тут даже не зная карт, все становится на свои места. Если мы говорим вообще о продолжении союза какого-то, то карты видят, что продолжать определенно стоит. Давайте вот теперь мы перейдем к основному. Что же в его голове? Как человек видит ваши отношения? Или, может быть, какую-то ситуацию? Что же в его голове? Выпала карта, и это карта выбора. Здесь тоже человек стоит на выборе, может быть, видя ваши какие-то сомнения. Или вот если была ситуация, связанная с предательством, или была с обманом, или, может быть, ситуация банальная, когда вы ожидали, что человек откликнется, вы его знали хорошо, и вы, возможно, помогали, было какое-то взаимодействие. И была сложная патовая ситуация, когда вы ожидали, что он придет вам на помощь, ну, в сложную минуту, а он не пришел. И для кого-то из вас это была точка, когда я больше не хочу продолжать. И вроде бы как нам человека ведь вот уже показали, что есть сожаление. И снова семерка выпадает, да, какая-то пауза. Может быть, вы тоже смотрите этот расклад, потому что вы понимаете, что и человек в каких-то раздумьях. Но тогда он, скорее всего, раздумывает не потому, что он хочет вернуть какую-то прежнюю историю, ситуацию, или, если это был любовный треугольник, какого-то второго, третьего, точнее, человека – который был прежде, из-за чего, может быть, и как раз вы либо ругались, либо расставались. А он теперь уже ждет вашей реакции, потому что по прежней какой-то ошибке у человека точно есть сожаление. Он готов это все исправить, он надеется на продолжение и как раз на то, что вы будете вместе, он вас видит парой. Но, видимо, либо вы знаете, может быть, ваше поведение, давайте без обид, но на самом деле – мы, если единожды сталкиваемся с какой-то вот подобной ситуацией обмана или измены, то тогда мы надолго закрываемся или мы долго не можем оправиться от пережитого. А вы знаете, в чем тут кульминационный фокус? Что если вы продолжаете отношения с человеком, вы не должны ему вспоминать это. И себя ведь тут самое главное и сложное одновременно задача себя перестроить. И тем не менее, если мы остаемся в этом союзе, значит, нам нужно эту ситуацию в себе уже самом, в своих собственных ощущениях свести к нулю тоже. Вы не можете постоянно напоминать этому человеку, иначе вы будете разрушать ваш союз, и он таки разрушится. Насколько вы готовы морально, внутренне, действительно простить? Тут нам говорят о прощении каком-то и о важном выборе. И если вы все же продолжаете этот союз с конкретным человеком, то тогда это как ваша жизнь вашей пары, она начинается как с нуля. Это все равно обнуление, своеобразное отношение. Или мы говорим, есть такая поговорка, кто старое помянет, тому глаз вон. Вот где-то в этой концепции, мои дорогие. И тут, скорее всего, что у него в голове? А он видит ваши сомнения. И он сам начинает думать, или она начинает думать, а может быть зря я пытаюсь вернуть что-то к прошлому, а может быть это невозможно сделать. Поэтому вот этот тонкий нюанс, понаблюдайте за собой или задайте себе откровенный вопрос, будьте честны сами с собой. Насколько я готов или готова пойти дальше, как будто ничего не было. Да, вы об этом будете вспоминать, но это не нужно транслировать, об этом не нужно напоминать, иначе вы все время будете разрушать и таки разрушите ваш союз. Такое может быть. Так что же у него еще в голове? Как раз надежды на успех, надежды на удачу, надежды, вот конкретно нам говорит карта, здесь буквально прописано, сила желания, победа. И когда мы
можем, ну, как, знаете, добиться успеха заново. Вот я говорила, как с чистого листа. Может быть, для кого-то из вас буквально поездка. Все-таки Эль-Каро это еще и путешествие может означать. Это карта колесница. И во всех колодах Таро колесница нам о чем говорит? Закопай топор войны. Простись старым. Закрой в прошлое дверь. Встречай новое, что приходит на твой порог. Не поминай былое и не вспоминай кому-то это былое. Это не имеет значения. И вот все то, что я говорила до этого, эта карта как раз подтверждает. Это карта старшего аркана. Определитесь, чего вы хотите, мои дорогие. Чтобы не разрушать самого себя или саму себя, и чтобы не разрушать ваши отношения. И если вы уже себе говорите «да», от вас это потребует выдержки, терпения и умения перелистнуть страницу собственной жизни. И вашей пары тоже. Итак, что же у него в голове? Вы знаете, человек хотел бы видеть, что вы, ну вот как нам показан молодой человек, он буквально бежит, спешит. Так как вам кто-то может спешить в надежде, что вы откликнетесь, и для кого-то в вашей паре будут отношения, когда человек старается, может быть, вот впереди у нас выпала карта колесницы, с вами отправиться в путешествие или переключить ваши отношения на какой-то другой лад. Или у кого-то может проиграться, что вы задумали вообще переехать вашей семьей из той местности, которая, может быть, произошел какой-то инцидент, или есть напоминание о каком-то негативе, или когда произошел, может быть, вот здесь обман и осталась какая-то третья персона. И вы знаете, человек, что он думает? Он готов идти вперед, он не собирается идти назад. Давайте мы еще спросим, что же его в голове. Вообще нам показывает человека достаточно решительного. Ну вот весь выбор делаете вы, кто меня сейчас смотрит. Я вот так вот глядя, зачем я делаю уже расклад, думаю, потому что карты настолько однозначно говорят. Посмотрите, вверху аркан влюбленный, мы говорили о нем, не повторяюсь. А внизу у нас карта десятка кубков. Радость, счастье, изобилие, процветание, семья, благополучие. И единение души, единение планов. Вот что в его голове. И это в отношении вас. Ладно, что еще в его голове? Старший аркан, между тем, это так выглядит карта Иерофант. И тут действительно карта традиций. И даже если человек совершил какую-то оплошность или совершил предательство, поверьте, он уже 150 миллионов раз раскаялся, такие карты ложатся. И он видит в вас свою судьбу. Может быть, знаете, то, что он сам себя корит или корил. Или вот как мы с этой карты начали, семерка воздуха. Это вот глубокое разочарование, это сильное испытание было как раз для человека. А далее нам говорят, да, надежды есть, но ему вот этот период, глядя на вас, когда вы... Ну, сейчас можете быть в несколько выигрышной позиции, а он уже ждет вашего решения, и для него это тоже тягостно. Но он-то как раз по отношению к вам искренен абсолютно. И когда выпадает у нас карта Иерофанта или Верховный Жрец, это правда те отношения, которые благословлены. И если для кого-то из вас, меня смотрят разные девочки, мальчики, мужчины, здесь это, если вы не были или у вас не были оформлены отношения, а у кого-то мог состояться, допустим, уже даже развод, тогда человек хочет снова с вами вступить в брак или венчание, мои дорогие. Вот. Ну, все дороги ведут в Рим, так же, как и... Все дороги ведут к вам, я бы сказала так. Но, тем не менее, у нас по программе, по нашему сценарию, следующий вопрос, о чем и о ком думает загаданный человек. О чем и о ком думает загаданный человек. О чем? Вот нечего добавлять. Вот правда. Все карты ложатся, они, ну, как знаете, продолжают какую-то историю, которая началась буквально с первой карты. И так выглядит туз земли или туз пентаклей. Это, я вот сказала уже, это как с чистого листа все начать. Это ваше отношение как с нуля. О чем он думает? Он надеется, что вы сумеете переступить через свою, может быть, боль или через прошлое, и вы сумеете начать
все практически, ну, как будто не было ничего. И вы знаете, тут человек готов вкладываться в ваши отношения, человек готов взять за вас ответственность. У нас выпадает эта карта, и это значение процветания. Но, тем не менее, это туз. Интересное изображение в этой колоде. Туз всегда, ну, как зернышко, которое мы садим в землю, и которое даст прекрасные всходы и богатый урожай. Так и в ваших отношениях. Продолжение следует, причем прекрасные отношения, вот как по этой десятке воды или десятке кубков. Это когда и возможности, какие-то важные решения, изобилие, процветание. И пусть это в самом начале, но, видимо, вы должны вот это доброе зерно буквально в своей жизни посеять или в ваших отношениях. О чем он думает? Вот он об этом как раз и думает. Он или одна перекладывайте на себя. О чем или о ком думает человек? Он думает о финансах, он готов работать, он готов вкладываться, он готов продолжать. Вы знаете, посмотрите, это вторая карта, которая именно на земли значение идет. Или это у нас пентакли. Вообще это у нас телец, дева, козерог, если по знакам. Или имеет человек там, внимание, по асценденту, то есть в этом знаке. Или по луне может иметь этот знак. Или человек, вы знаете, вообще нам показывает человека, который достаточно скор на подъем. Человека, который умеет работать с информацией, быстро перемещаться, быстро как-то оценивать обстановку, принимать важные решения. Человек, который умеет зарабатывать деньги. Тот умеет, который закопать тоже топор войны. Мы ведь тоже иногда, ну не без греха будем говорить. И кто знает, если проанализировать нашу жизнь, где-то и мы в чем-то могли быть неправы. А тут как раз больше конкретики. Тут на воссоздание теплого, уютного дома, на дальнейшее продолжение, причем какое-то новое качество жизни, когда человек думает не только о себе, но он думает о вас. Хорошо, давайте мы спросим тогда, о ком он думает. Может быть, человек ждет какого-то сообщения. Это может быть ваше окончательное решение. Помимо всего прочего, это может быть получение буквально письма, конверта, документа, когда это будет сопряжено, опять же, это карта еще радости, с какими-то приятными эмоциями, с приятным волнением. И карта нам говорит, если тут нам показывают человека, который к чему-то готовится, а здесь уже как будто приготовлено, уже есть какой-то итог, результат, от этого мы можем оттолкнуться, чтобы идти дальше. Но, повторюсь, паж земли, тут, правда, продолжение отношений. О чем он думает, о ком? Он может думать о детях, кстати, если у вас есть дети. Может быть, у человека есть дети, тогда он вынужден о своих детях беспокоиться и думать. Но здесь все в позитивном, точнее, ключе. И человек, на которого вы смотрите, очень большой реалист. Он не замышляет чего-то коварного. Посмотрите, ни одной коварной карты. А мы с вами уже 13 карт достали. Даже больше, с учетом 2 карт оракула. Так о ком же он еще думает? Он готов перевести отношения на новый уровень. Всегда тройка, опять же, земли. Это когда мы проходим какой-то жизненный этап. И мы переходим на новые планы. Мы для себя открываем новые горизонты. Мы для себя расширяем кругозор. Перед нами могут открыться какие-то новые возможности. Кто смотрит, вы можете вместе со своим человеком даже затеять бизнес. И у вас получится. Потому что спутник, на которого вы смотрите, он достаточно прагматичен. Он умеет правильно распорядиться деньгами. И он знает, может быть, куда вложить. Он знает законы. Он не действует наобум. Он не действует на авось. И я бы сказала, посмотрите, это ж надо было так. 4 карты, которые пентакливые или в этой колоде земля. Уравновешенность. Да, есть определенный консерватизм. Но когда сюрпризов со знаком минус, как будто никто не планирует и даже не помышляет. Давайте я еще достану одну карту, и мы закроем этот ряд. Вот туза началось, и тузом у нас заканчивается. Посмотрите, единственная смена энергии с большим вдохновением, душевным подъемом. Это карта импульса, это новых возможностей. Значит, мы завершаем, вот у нас предыдущая карта,
выпадает тройка земли или тройка пентаклей, я сказала, что это смена этапов жизненных. И вот он новый этап с какими-то новыми ориентирами, с новыми интересами. И опять новая возможность, у кого-то новые действия, у кого-то действительно проиграется переезд в другую местность, может быть, в другую страну. Или, ну, продолжение следует, причем то продолжение, которое в нас, знаете, для нас точнее, и вдохновляет нас чем-то, и одновременно открывает новые просторы, новые возможности, когда жить. Интересно, мои дорогие. Давайте я на третьей колоде Таро, мы еще не все вопросы задали, и последние его мысли-планы. Хотя, в принципе, где-то уже в этом ряду, да во всех рядах, нам карты говорят об одном и том же. И все же. Его мысли. Мысли могут быть разные. Нам сказали, что человек смотрит на вас. И тут ведь по-разному, конечно. А в зависимости от того, как вы себя позиционируете, мысли тоже его могут меняться. Мысль — это не совсем постоянная константа, но все-таки нет. Девятка воды — это карта самодостаточности. Прекрасная русалка — это колода добра. Смотрит она, как нашла алмаз. Сокровища, мои дорогие. Это карта самодостаточности, это карта уверенности в сегодняшнем, завтрашнем дне. Мысли, самые позитивные мысли. Да, для человека я хочу сказать вот что. Немаловажную роль играет материальная составляющая. Хоть у нас здесь и кубки, но все-таки в этой колоде, да и во всех девятка кубков, это где-то наши желания и чего мы хотим добиться. Скорее всего, человек, на которого вы смотрите или задумали, повторюсь, он большой реалист, но он не привык, вот чего-то достиг и расслабился. Нет, для него это будет вот как какой-то один законченный этап, и он пойдет вперед. Он сам по себе обладает, скорее всего, пытливым умом, жаждой действий. Не скажешь, что он как домашний уютный котик свернется клубком и будет довольствоваться тем, что он достиг. Нет. Человек не останавливается на достигнутом. Ему интересно открывать еще для себя новые горизонты. Или как-то расширять свою сферу деятельности. Может быть, загаданный человек занимается конкретно бизнесом. Значит, он будет расширять свой бизнес. Или для него будут интересны какие-то новые формы общения, и вы должны быть к этому готовы. Он сам по себе, скорее всего, где-то непоседа, но в то же время великий прагматик. Непростой человек, может быть, но кто знает, зато с ним вы будете избавлены от какой-то рутины, серости или серых будней. Это тоже не очень приятно. Хорошо, давайте еще достанем одну карту мысли. А нам показан король воздуха. Для кого-то конкретно может проиграться по этой карте. Это у нас проходят знаки близнецы, весы, водолей. Или, внимание, опять же, асцендент или по луне. Или сам человек, который занимает высокую должность, высокий пост. Или планирует сделать карьеру. Меня смотрят разные люди. Для кого-то проходит как люди в погонах. Для кого-то представители, как, аппарата чиновников, такие достаточно высокие. Или человек, опять же, делает карьеру, и у него есть высокие устремления. Здесь будут увязаны вопросы власти и вопросы денег однозначно с учетом этих двух карт. Это самодостаточный человек, который никогда не остановится, не успокоится на достигнутом. Но и вы, мои дорогие, с ним будете как за каменной стеной. Я бы сказала где-то так. Да, эти люди непростые. Но что такое простые? С простыми, наверное, не так и интересно, не так с ними и надежно, не так и ваша душа познает полет. Вот этот момент тоже немаловажен. Карта нам говорит, если мы, в принципе, об энергетике этой карты, король мечей, этот человек тот, который умеет мыслить рационально. Который умеет, если бы, допустим, у вас или вы были бы в подобной ситуации, он умеет избавиться от ментального мусора, или сама по себе власть разума, он умеет все расставить по местам. Это соблюдение законов, это соблюдение правил по этой карте идет. И, безусловно, интеллект. Нам показан умный человек. И если мы спросили мысли, да тут много мыслей может быть.
У кого-то это может быть человек, допустим, занимающийся медициной, врач конкретно, или работающий в области медицины. Ну, все равно, в любом случае, это врачебное образование. И так вот может перекликаться. Иногда люди, работающие с металлом, то есть если мы говорим, но нам показан человек, который имеет свое дело или строит свою карьеру, но как минимум имеет задумки и амбициозные планы. Он, кстати, о своих планах может не распространяться. Он, если сказал вам пару фраз, это не значит, что, ну, допустим, о своих планах. Это не значит, что он будет вам об них мусолить еще там какое-то продолжительное время. Скорее всего, если он сказал, то он уже себе выбрал какое-то направление. Ну вот давайте мы еще планы, его планы. Я могу предположить, что и у человека сейчас на работе все-таки воздух, это его как бы стихия нам показана. И пусть даже он и не рожден под знаком тех зодиаков, которые я перечислила, но это человек, который не боится ответственности. И может быть у него где-то или по работе, по пятерке воздуха, когда ему приходится балансировать, или, мои дорогие, это в отношении с вами ему приходится балансировать. Нам показана девочка, которая на пуантах, на цыпочках ходит по канату, и ей приходится удерживать равновесие. Может быть, нам не случайно выпали вот эти две карты семерки, и человек ожидает вашего окончательного решения или продумывает, как вы прореагируете, а вы не уйдете в какой-то самый неподходящий момент. Я должна ради честности сказать, что человек осознает, что сделал в чем-то ошибку, и в принципе может предполагать, что и вы можете отплатить той же монетой в самый неподходящий момент, уйти от него. Или какой-то свой финт устроить, и это, с одной стороны, будет справедливо, он это допускает как раз, но он бы этого очень не хотел. Ему, скорее всего, это состояние очень сложно, тягостно. Итак, какие же еще планы? Король огня. По королю огня это карта харизматичного лидера, это вообще карта решений, это не есть карта конкретных действий. Но планы, если вот у нас выпадал как раз туз жезлов или туз огня в этой колоде карт, и мы говорили, что на смену одной жизненной эпохи или жизненному этапу приходит совершенно другой. И здесь как раз этот король огня, это уже может просто означать какие-то совершенно новые перспективы, которые человек может себе ставить. Нам не говорят, что это карта про любовь. И я могу предположить, что если мы спросили мысли, планы, тут какие-то планы скорее по работе. Жезлы – это дела, работа, бизнес, или это, ну, назовите как новый какой-то тезис, план, или то, что мы хотим достичь. По этой карте нет пока, повторюсь, действий. Но вот в этой колоде карт, тем не менее, король огня называется духовный лидер, наставник. Это творческие, новые какие-то идеи и продвижение вперед. Тут планы самые замечательные. С одной стороны, вот если мы мысли, планы, да, на последнем нашем раскладе, вот эти 4 карты говорили, начинается у нас с самодостаточности, с материального благополучия или решения, закрытия каких-то финансовых вопросов или финансовых возможностей. Дальше нам показан рациональный человек, который действительно где-то готов и к компромиссу, где-то готов и балансировать, но и видит какую-то точную перспективу. И, может быть, это популярный человек, или этот тот человек, если вы на него смотрите, который, вот как этот лидер, он очень привлекательный. Перекладывайте на себя, мои дорогие. Буду благодарна вашим отзывам, комментариям. И будьте счастливы и любимы всегда.